Всем привет, ребята. Вот сам ливень прошел, гроза гремит. Вот сейчас смотрим, где. Вот она прошла тучка такая, прям хорошо полила. Иду, чтобы посмотреть примерно. Блядь, мне кажется, облажная гроза. Гремит оно, хорошо гремит. Ну, непонятно где. Опять же. Ага, вот тут вот. Бля, непонятно. Пару сек. Бля, гром гремит сильно, прям бабахает что-то такое. Бля, град бьют, что ли. Никуя не поймешь, где она. Но гремит хорошо. О, сверкануло где-то вот тут. О, опять там же сверкнуло, я снимал. Вот где-то в тех областях сверкает. Поэтому ночью получше видно, ночью больше снимаю. Опять сверкнуло, а? Не знаю, было видно, не было, но... Вдалеке сверкает еще. Вон, смотри, какая опять тучка прям побелее, чем та. Причем очень быстро они идут. Может, думаю, ребят, пора заканчивать съемки. Все равно ничего нету. Не видно их. Думаю, хватит, ребят.
точно.